Я начал очень сильно храпеть. И это проблема для окружающих. Мне-то это не мешает. Я когда храплю, я сплю. Нет слов, монолог хорош. И зал в восторге. Но вот человек, которому вряд ли сказанное покажется смешным. Храп едва не перевернул всю его жизнь. Алексею за 40, водитель высочайшего класса. Более 20 лет возит исключительно VIP-персон. Счастливый муж и замечательный папа. Его случай типичный. Вначале он просто похрапывал. Потом... Стал замечать то, что постоянно сонливый, засыпаю, дома ничего не хочется делать, с ребенком не хочется играть. Передвигаться было сложно из-за веса лишнего. Дальше больше. Начал отключаться даже во время движения автомашины. Глаза-то видят, а сознание это засыпает. В любую свободную минуту он пытался присесть и вздремнуть. Коллеги даже на мобильный телефон снимали. Сидя засыпаешь. Плохой начальник такого водителя уволил бы в 2 счета. Но к ценному кадру отнеслись по-другому. Сказали, что машины нужны целые, нам работник нужен бодрый и веселый. Направили меня на обследование. Там все и выяснилось, что все плохо, что надо лечить. У Алексея обнаружили обструктивное апноэ – нарушение дыхания во сне. То самое, которое начинается с храпа, а закончиться может инфарктом или инсультом. Причиной апноэ могут быть анатомические особенности человека, стоматологические дефекты, лор-заболевания или травмы, возрастные или конституционные изменения, из-за которых нижняя челюсть во время сна на спине, в таком положении мы в основном и спим, смещается кзади, язык западает и дыхание прерывается по несколько раз в течение ночи от долей секунд до нескольких минут. Чаще других специалистов с проблемами апноэ сталкиваются терапевты. Именно их подопечные жалуются на немотивированные головные боли, давление, набор веса и, как ни странно, стоматологи-ортодонты со своей стороны. Для комплексного лечения таких пациентов разработан совместный проект клиники «Вероника» и клинической больницы 122 имени Соколова. Эти учреждения владеют наиболее полным на сегодняшний день арсеналом методов и средств борьбы со строптивым недугом. Различают 3 степени тяжести апноэ – легкую, среднюю, тяжелую. Средней и тяжелой в рамках проекта занимаются доктора Центра респираторной терапии клинической больницы. Легкой степенью – специалисты Вероники. И, судя по всему, без работы не останутся ни те, ни другие. В течение жизни у человека тонус мускулатуры, которая поддерживает нижнюю челюсть, тонус мускулатуры, которая окружает шею, верхние дыхательные пути, он, к сожалению, не улучшается. Если у пациента нет серьезных изменений, ему рекомендуют ношение капы. Капа удерживает нижнюю челюсть в нормальном анатомическом положении и дает возможность свободно дышать во время сна. Та часть, которая устанавливается на верхний зубной ряд, это часть опорная. Здесь есть специальные фиксирующие конструкции. При стыковке верхнего и нижнего зубных рядов нижние конструктивные элементы, они опираются на верхние. Вследствие этого идет фиксация положения нижней челюсти. То есть нижняя челюсть сзади не смещается. За капами из современных материалов легко ухаживать, их легко надевать и снимать, брать с собой в дорогу. Эта конструкция, она в чистом виде только для сна. Тогда, когда мы не разговариваем, когда мы не жуем, и у нас нет каких-то существенных нагрузок на мышцы и на сустав. Привыкнуть к ношению капы нетрудно. Проспал где-то полночи, потом снял. 2-ю ночь уже чуть легче было спать. На 3-ю практически уже всю ночь проспал с капой. Сразу почувствовал облегчение в сне. И после спортзала усталость легче переносится. Надевать капу придется каждую ночь. Но уже за короткое время удастся как минимум уменьшить степень тяжести апноэ, как максимум нормализовать состояние, снизить риск развития нежелательных последствий. Это становится очевидным при обследовании, которое проводится до начала лечения и после. Прибор, который мы используем, выглядит как большие наручные часы. Фиксируется он на левую руку. Здесь есть датчик, датчик так называемый, который фиксирует альфа-ритм. Есть датчик насыщения крови кислородом. Также есть датчик храпа, который фиксируется на шее пациента. И датчик положения тела. Вот с таким вот симпатичным человечком. То есть вот это все фиксируется, пациент внимательно посмотрел, все ли хорошо, единожды нажимается центральная кнопка, прибор автоматически начинает ведение диагностической записи. Провести исследование можно дома. На следующий день устройство подключается к компьютеру, и врач получает полнейший отчет о том, что же происходило с организмом в течение ночи.
Пациенты с более тяжелой степенью обструктивного апноэ проходят обследование и лечение в отделении терапии клинической больницы 122 имени Соколова, которым руководит профессор Горелов. Как правило, это люди с букетом сопутствующих заболеваний – диабетом, серьезным ожирением, гипертензией, атеросклерозом, расстройствами нервной системы, упорно не поддающимися коррекции. И тут перед специалистами стоят как минимум две задачи – подтвердить диагноз и подобрать лечение. Обязательно с привлечением оториноларингологов, особенно если требуется восстановление носового дыхания или пластика мягких тканей носоглотки. Благодаря новейшим технологиям эти вмешательства переносятся легко. Безусловно, существуют определенные моменты, на которые мы обращаем внимание. Это и особенности строения лор-органов, и телосложение, и огруженность шеи, наличие сопутствующей патологии. Но для того, чтобы все-таки верифицировать диагноз, нужно провести исследование. На нашей базе у нас есть возможность проведения ночного кардиореспираторного мониторирования и полисомнографического исследования. Двух исследований, которые объективно выявляют апноэ во сне. Их результаты абсолютно равнозначны по информативности. Пациенты приходят вечером, исследование проводится в ночные часы. Утром мы расшифровываем данные этого монитора и пишем заключение. В данный момент на мониторе мы видим запись человека, единственной жалобой которого был храп. На экране мы видим 3 минуты записи. Из них 30% времени пациент не дышал. Всего зафиксировано 540 остановок дыхания во сне. Средняя продолжительность 40 секунд. Поэтому из этого мы можем с вами сразу сделать вывод, что несколько часов у пациентов отсутствовало дыхание. Безусловно, это приведет к развитию артериальной гипертензии и к высокому риску возникновения инсультов, инфаркта, жизнеугрожающих нарушений ритма и другие осложнения, в том числе эндокринные, и набор массы тела. Именно так в свое время попала в центр Виктория Воронина. Более того, находясь в стационаре в тяжелом состоянии, платную консультацию сомнолога она упорно откладывала на последний день. Хотя... Это вот обследование, его нужно было делать первым, потому что оно мне вот все дало ясную картину моего заболевания буквально тут же. Так сложилось, что я пришла в свой день рождения. На меня одели датчики и оставили на ночь. Утром я все это сняла, пришла Наталья Григорьевна и пока посмотрела результаты и сказала, что у меня очень тяжелая форма, и она меня оставила в палате на стационаре. За неделю наша героиня прошла комплексное обследование. Все это время она спала с СИПАП-аппаратом неинвазивной вентиляции легких. С одной стороны, это дало возможность прекратить остановки дыхания во сне, нормализовать давление, сердечный ритм, показатели крови. С другой, позволило точно подобрать параметры работы прибора, с тем, чтобы пациентка могла пользоваться им дома самостоятельно. Вот тут такая маска. Она одевается, это у меня носовая маска, там они, может быть, разные. Вот эти все ремешки, они подгоняются по голове, она тянется. И поэтому я ее одеваю уже вот так вот. Расправляю ремешки по голове и начинаю дышать носом. И ложусь. Пользуется Виктория прибором СИПАП-терапии больше года. При этом отмечает исключительно положительные изменения. Я уезжала и на дачу, я ездила в отпуск за границу, то есть у меня никаких проблем не было. Дается определенный документ, что я нуждаюсь в лечении этим аппаратом. Я его предъявляла на таможне. Это вообще никаких вопросов не возникало. Они его осматривали, и он не входит в вес ручной клади, потому что это медицинское оборудование. Обладатели аппарата после выписки обязательно находятся под наблюдением врача. Раз в год, раз в 2 года они обращаются к нам за контролем данных прибора. У нас есть соответствующее программное обеспечение, которое позволяет нам оценить работу этого прибора в домашних условиях. Эти пациенты приходят к нам со своими успехами. А успехи действительно достойны внимания. Нормализуя ночной сон, нормализуя дыхание в ночные часы, мы справляемся с целым комплексом проблем, и пациенты значимо улучшают свое общее самочувствие. В первую очередь за счет того, что в глубокой фазе сна начинают вырабатываться жизненно важные гормоны, отвечающие за слаженную работу всего организма. В начале нашей деятельности информированность о синдроме апноэ во сне, в том числе и среди коллег, была достаточно невелика. Однако эта проблема сейчас широко
обсуждается, и врачи нашего стационара, кардиологи, неврологи, терапевты, пульмонологи направляют нам пациентов с подозрением на апноэ во сне достаточно часто. И это правильно. Так уж получилось, что и Алексей, и Виктория, с которыми мы вас сегодня познакомили, искали своего специалиста не один день. Тогда как опыт показывает, чем раньше нанесен визит врачу, тем раньше вы вздохнете с облегчением.